от края и до края. Мир победил, окончена война. Война закончилась, и пушки замолчали, и годы сгладили великую беду. И мы живем, и мы опять весну встречаем. Встречаем День Победы, лучший день в году. Незабываемая цветущая весна 1945 года. Наш победный май. Красное знамя над поверженным Берлином. 9 мая еще не объявлен святым всенародным праздником, но уже стал великим Днем Победы. И сегодня, спустя 72 года, с особой благодарностью мы приветствуем ветеранов Великой Отечественной войны, тружеников тыла, всех, кто в годы войны защищал Родину от врага, ковал оружие победы на заводах, растил хлеб для наших воинов. Почет вам и вечная слава! С праздником, дорогие ветераны! Гимн Российской Федерации. Уважаемые ветераны, спасибо вам большое, что вы с нами, что вы добрее нас, наверное, даже, что у вас столько энергии, что у вас столько желания поделиться тем, что вы знаете, умеете с нами, с теми, кто у вас учится. Спасибо вам за это огромное. Спасибо за победу. Спасибо за все, что вы пережили. И нередко мы говорим о том, что притупилась боль, как-то так менее яркими стали воспоминания. Может быть, для кого-то когда-то под какое-то настроение. Но когда с вами общаешься, когда с вами разговариваешь, поражаешься тому, как бережно вы сохранили каждую минуту того, что прошли в эти годы. Столько деталей обо всем, о беде, о горе, о сражениях, о друге, о предателе, о веселых историях, о историях о любви. Очень живые, очень правильные. Настоящие. Я иногда думаю о том, что вот моему поколению посчастливилось в том, что мы имели возможность, имеем возможность непосредственно из первых рук, из рук прадедов, дедов получить вот это добро и этот завет, этот наказ. Как много нужно сделать теперь нам,
чтобы эта память не потерялась, не угасла, а мы передали ее следующим поколениям. Это очень важно. Вот я упомяну о вчерашнем событии. В Москве был поставлен крест, и в церемонии участвовал президент Российской Федерации и патриарх всей Руси, памяти погибшему от рук террориста в начале века, великому князю. И президент говорил именно об этом, о том, что мы должны помнить себя, именно себя. Не просто дедушку, бабушку, а именно себя, потому что это мы, которые были тогда, те, которые будем завтра. В это предназначение мужчины и женщины, матери и отца, сына и дочери, внука и внучки, в каждом поколении гражданина. С наступающим праздником, Великой Победы! Дай Бог вам здоровья и энергии, радостного праздника! Пусть ваши дети во всех поколениях только радуют вас. Спасибо вам большое, уважаемые ветераны. Спасибо, Наталья Владимировна. Глава города Нягани Иван Петрович Емашев. Здравствуйте, дорогие няганцы, уважаемые и любимые ветераны. Это праздник со слезами на глазах. И, конечно, в этот день мы со всей страной отмечаем эту дату. И миллионы людей погибли в те годы. И действительно, наша задача сегодня гордиться русским народом, гордиться нашими ветеранами и вложить в сердца и в ума наших детей эту победу. Уважаемые ветераны, спасибо вам за мирное небо над головой. Спасибо за то, что сегодня, несмотря уже на преклонный возраст, вы находите возможность встречаться с молодежью, учить их, говорить и рассказывать действительно о тех непростых событиях, на тех годах, когда вы завоевывали победу, когда труженики тыла трудились и ковали победу в тылу, когда дети также стояли у станков. Вечная память ушедшим и крепкого-крепкого здоровья живущим ветеранам и труженикам тыла. Спасибо, с праздником! Спасибо, Иван Петрович. Друзья, каким бы славным датам ни приближали нас года, весны, рожденной в 45-м, мир не забудет никогда. Неся планете обновление, уничтожая силы зла, в те дни весна освобождения в дыму и пламени пришла. Победа! В мае 45-го это слово звенело, как залпы салюта. На улицах городов людское море переливалось с морем цветущей сирени и слез радости. Незнакомые люди бросались в объятия друг друга. Победа! Победа! И ком застревал в горле. Сколько самых дорогих и любимых до нее не дожило. А скольки ушли от нас уже в мирное время. Мы помним о них всегда. Объявляется минута молчания. Thank you.
Проходят зимы и весны, сменяются поколения. Звенят над Россией новые грозы и новые песни. А они, не пришедшие с кровавых полей той великой и страшной войны, остаются все такими же, какими ушли в огонь. Они вечно живы, пока жива Россия, пока не иссякла наша светлая о них память. Течет река памяти, течет издалека, из тех сороковых, где навсегда осталось чье-то детство, юность, надежда, ожидание любви. Течет, чтобы мы сегодня знали, чтобы помнили. Свеченька моя, яркая, свеченька моя, жаркая, у тебя горяч огонек, он совсем как я, одинок. Свеченька моя, быстрая, свеченька моя, ты чистая, я заресплету вяленок, опущу его в твой поток. И были бы жизни, вера, надежда, любовь, мечты о светлом и прекрасном будущем, в котором все живы, все. Это завтра будет страх и отчаяние, смерть и горе, а пока совсем чуть-чуть мирной жизни, совсем чуть-чуть. До утра. Приплыли, плыли венок по воде, где любовь моя, любимый мой, где? Приплыли, плыли венок по воде, а любимого найдешь, скажи обо мне. Приплыли, плыли венок по воде, а любимого найдешь, скажи обо мне. На заре, на зорьке счастье я искала. Я венок заветный волны опускала. И плыли, плыли венок по воде, где любовь моя, любимый мой, где? Ты плыви, плыви, венок по воде, а любимого найдешь, скажи обо мне. Ты плыви, плыви, венок по воде, а любимого найдешь, скажи обо мне. Thank you.
Налево! Объявление войны! Шагом! Марш! Дорогая моя, ты меня не забывай, не храни зла. Все, что было, прошло. Теперь мы не имеем права носиться с нашими мелочными обидами. Теперь все, обиды, настроения, дела, все должно быть подчинено только одному. Делу победы над врагом. Ты спрашиваешь, как проходит моя фронтовая жизнь. Она как раз такая, какая и должна быть на фронте. Подробнее писать не могу. Не имею права. Я старый вояка, прошел и огонь, и воду. Разница с войной того времени в том, что танков вражеских много. Вместо сожженных новые ползут. Как гады расползаются и растекаются. А мы их дубасим и сжигаем. Дубасим и сжигаем. А в остальном все ничего. Жив, здоров, накормлен. Что еще надо? День и ночь только и думаем о том, что доблестная Красная Армия покончит не только с танками, с фашистами, но с их кровожадным Гитлером. Может, это будет скоро, а может и нет. Надо только подождать. Но победа будет за нами. В этом нет никакого сомнения. И тогда мы вернем нашу счастливую жизнь. Дорогой мой, я отчетливо представляю весь ужас, в котором ты оказался. Но меня согревает мысль, что твои страдания — это и наши страдания, страдания всего нашего народа. О любви шептать ночью вышли, сыновей рожать, дочерей рожать, исполнять свое дело вечное. Да воюй, родной, да терпи, родной. Oh.
нынче поровну. Все у нас поровну, как мы держимся. У людей спроси, подсчитают пусть люди добрые. Стали вдовами, да воюй, родной, да терпи, родной, и не давай вздохнуть слову врагу. Уроженец деревни Бутурлино Серпуховского района Московской
Курской области пал смертью храбрых в бою за социалистическую родину. Награжден медалью за отвагу посмертно. Ваш муж, Колосов Иван Федорович, красноармеец, уроженец, ваш сын, Михаил Федорович, пропал без вести. Из поселка Большевич, Серпуховского района, Московского района. Пал смертью храбрых. Вставай, страна огромная! Богатырей!
края, ею родную кровь и плоть. Похоронка пришла девятая, не услышал ее на фронт. Не плачь, я скоро вернусь. Твоя Варя. Рядовой Камелькова. Я. Осянина. Бричкина. Я. Четвертак. Я. Гурвич. Я. Павашина. На заре приходил по росе утром ранее, ветер странствий сбивал тебя с ног. Был как солнце чужой, когда ранен, и не знал всех значений дорог, и не знал, что путь так далек. А дорога шелковистой была, порою была словно зверь. И ломалась, и гнулась дорога, и кричала мне эхо, не верь. Тишину ты эту не верь. А зори здесь тихие, тихие, винтами туманов покрытые, озера Thank you.
доберюсь, а мы лежим перед броском. Нас листопад почти занес, занес скамейки и столы, занес пруда, бесшумный плес, занес холодные стволы и бревна пулеметных гнезд, а на затвор легла роса, и грезится веселый май, и хочется закрыть глаза, но ты глаза не закрывай, не закрывай, кричат грачи, там сквозь березовый конвой ползет лавина саранчи на город за твоей спиной. И ахнет роща, накренясь, сорвутся птицы, черный дым, сержант лицом упрется в грязь. Звучат пушки на трассах, все говорят, вставай, вставай. И хочется закрыть глаза, но ты глаза не закрывай, не закрывай, кричат грачи. Ты слышишь? Потерпи, родной, а над тобой стоят грачи, и кто-то говорит, живой. Дружили, дружили, потёски.
женщина наводит, наводит с максимальной силой. Она судьбой
пришла пора вступить с врагом в кровавый бой. Но пробил час, и вот пришла пора вступить с врагом в кровавый бой. Да пусть меня боится лютый враг, на сердце ладанку храню. Звучал он то нежно, то страстно, и всех объяняла весна. Весна 45-го года, так долго Дунай тебя ждал. Вальс русский на
чистый детский сад. Применяли ей шинели, ноги видно еле-еле, сапоги само собой, влезла чуть не с головой. Миленькая, маленькая, чуть побольше валенка, да зато удаленькая, маленькая, паленька. Девять раненых спасла. И одно твердит сестрица, что стрела не боится, не берет меня шрапнель, слишком маленькая цель. Миленькая, маленькая, чуть побольше валенка, да зато удаленькая, маленькая, валенка, да зато удаленькая, маленькая. Тебе письмо из 45-го. Смотри на снимок, сверстник дорогой. На нем я вместе с нашими ребятами. Ты посмотри, какой я молодой. Спецкор газеты фронтовой нас высмотрел и, щелкнув лейкой, Андрей взял с собой. Опять пошли туда, где выстрелы. Ты посмотри, какой я молодой. А вокруг весна, небо синего, солнце льет в глаза и нежна листва. Как хотелось жить, жить бы да любить и счастливым быть на земле. А мы опять пошли туда, где выстрелы, где взрывы бомб и мин зловещий вой. Пошли туда, чтоб победить, чтоб выстоять, пусть даже самой страшной ценой. Земля стонала вся в крови пожарища, и мы за жизнь вели жестокий бой. А на землянам падали товарищи, и каждый был такой же молодой. А вокруг весна, небо синего, солнце льет в глаза и нежна листва. Как хотелось жить, жить бы да любить и детей растить на земле. Как злая пуля свистнула, как я упал и стал землей седой, как обелиском стал и песней чистою. Ты посмотри, какой я молодой. Я говорю с тобой из 45-го. Смотри на снимок, и я на нем
помню, когда я слушала радио, все ждала. А вдруг этот своим ревом скажет: а сейчас важное сообщение для Маши. Уважаемая Мария, к вам по ошибке пришла похоронка. Ваш муж живой. Всю войну ждала, как только баба русская ждать и может. Сколько еще ждать? Турецкую, финскую, Первую мировую, гражданскую, вторую. С Куликова поля ждала Ваню. И каждый раз смертушку умоляла: отпусти ты меня, мне Ваню с войны встречать надо. Но не молчи, скажи хоть сейчас. От Советского информбюро. Внимание! Важное правительственное сообщение. Уважаемые вдовы Советского Союза, все похоронки, что вы получили, высланы вам по ошибке. Все ваши мужья живы. Все живы. Памятью нашей живы. Детям своим расскажите о них, чтобы запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Долг наш помнить. С великой победой вас! С великой победой! Рассматривая хроники кровавых лет минувших, к страницам этим горьким возвращаемся опять. Ведь не вернуть их никогда безвременно уснувших. И остается лишь за ним бессмертный полк нам встать. Бессмертный полк, сквозь время память пронесем. Бессмертный полк, а скоро умирал под амбразурой Кзота. И был кровавый бой в огне, был беспощаден враг. Сражалась Тула, Сталинград, Москва и Севастополь, что пал весенним майским днем повержены места. Бессмертный волк, бессмертный волк, сквозь время память пронесем. Бессмертный волк, бессмертный волк, смертной славы, отдали жизнь свою, чтоб живы были мы. Бессмертный волк, сквозь время память пронесем. Бессмертный волк, а сколько есть здесь имен. Бессмертный волк, героем слышим каждый шаг. Бессмертный волк, бессмертный волк.
мы не все возьмем.